Здравствуйте, я поэтесса и художница Ива Афонская. И я записываю этот ролик для того, чтобы сказать людям, сказать человечеству: люди, опомнитесь, мир катится не туда. И если он вовремя не опомнится, не повернет в нужную сторону, он просто погибнет. Человечеству не нужны будут ни атомные, ни водородные бомбы для того, чтобы уничтожить самому себя. Оно это сделает и без этого. Человечество, во всяком случае в России, у нас, я не знаю, как там в других странах, дошло до такой моральной деградации, что оно погибнет от моральной деградации, без всяких атомных бомб. Закат и гибель всех цивилизаций предвещал моральный упадок. Например, так было в Древнем Риме, перед гибелью Древнего Рима. Именно такой моральный упадок мы наблюдаем и в России. И это именно тот, который предвещает гибель цивилизации. Нормальная человеческая жизнь, нормальные человеческие отношения, любовь, семья, нравственные устои – все это разрушено. А это именно то, на чем держалась цивилизация. Любить женщину стало не принято. Любовь как явление вообще исчезла из нашей жизни. Жениться и заводить детей стало не принято. Ухаживать за женщиной стало не принято. А что пришло взамен? Широко распространенный секс без обязательств, секс вне брака, секс ради секса или, того хуже, ради здоровья, секс без любви и без чувств, с кем попало, с несколькими, числом поболее, порядочные сексуальные связи, поиски на сайтах знакомств женщины на одну ночь. Женщина перестала быть любимым человеком и явлением любви. Она стала просто объектом сексуального физиологического удовлетворения, неким инструментом, как какая-то вещь, купленная в секс-шопе. К тому же еще и бесплатная. Стали пропагандироваться отношения по принципу «никто никому ничего не обязан», в том числе жениться и заводить детей. Отношения мужчины и женщины стали нечестными. Они стали такими, как выгодно мужчине в ущерб интересам женщины. Причем мужчине не просто, а мужчине эгоистичному и развратному, находящемуся на уровне развития животного, а не человека. Женщина оказалась тяжелым житейски и морально во всех отношениях тяжелым и невыгодным для себя положением. И самое страшное, что женщины стали на это соглашаться. Мужчины перестали уважать женщин, а женщины перестали уважать самих себя. Женщину, которую когда-то называли гением чистой красоты, стали называть тёлками. Исчезло возвышенное романтическое отношение к женщине. На нее стали смотреть как на предмет физиологического употребления. Женщина превратилась из любимого человека в какое-то бесплатное сексуальное мясо. И что в итоге? В итоге большое количество детей, рожденных вне брака, и одиноких женщин, вынужденных их растить одни, большое количество абортов, уменьшение количества детей, падение рождаемости и в конечном итоге вымирание. Если у молодого поколения не будет сформирована ценность любви, семьи и брака, семейные ценности, в число которых входит и потребность иметь не только секс, но иметь семью, иметь детей, то в итоге заводить детей не будут. Если молодые люди будут, как сейчас, стремиться только к беспорядочному сексу без обязательств, и не будут хотеть жениться и заводить детей, а женщины, молодые девушки, как сейчас, будут на это соглашаться, то в результате что у нас? Детей не будет, и человечество просто вымрет, в стране грозит вымирание. А эти семейные ценности, они не возникают и не возникнут сами собой просто от природы. Они возникают только в том случае, если они воспитываются. Их нужно формировать на серьезном уровне государственной политики. Но никто сейчас в России этим не занимается. Этим не занимаются родители, им просто некогда. Они с утра до вечера заняты тем, чтобы выжить,
чтобы просто заработать деньги, чтобы детей просто накормить и хоть как-то вырастить. Воспитывать им уже некогда. Школа этим не занимается. Школа занимается тем, чтобы обучать математике, физике, химии, алгебре, геометрии и куче всего, чего 99% после школы просто не понадобится, если они не выберут себе именно эти профессии. Государство, которое как раз и должно было бы этим заниматься и организовывать этот процесс, тем более этим не занимается. Потому что современному российскому государству наплевать на своих граждан и на народ. Оно только думает о том, как бы заставить их работать побольше и подольше. Вспомним недавнее увеличение пенсионного возраста и платить им поменьше, но при этом содрать налогов побольше. В результате молодое поколение не воспитывает никто. Никто не объясняет девочкам, как надо себя вести, как надо себя ценить и уважать. Никто не объясняет молодым людям, что надо любить и уважать женщин. В результате мы видим то, что мы видим. А кончиться это может тем, что следующих новых поколений будет становиться все меньше и меньше, и потом их вообще не будет. Текущая ситуация ставит в особенно тяжелое положение женщин, потому что у нее все-таки природные инстинкты, потребности в любви, в семье и в том, чтобы иметь ребенка, сильнее. И все-таки женщины еще остались те, которые этого хотят. И что в результате? Они остаются одни, или они остаются одни, потому что они не встречают мужчин среди молодого поколения, тех, кто имеет те же самые взгляды и намерения, и вынуждены заводить ребенка вне брака и растить его одни, или просто их бросают с ребенком после отношений до брака. И на плечи женщины взваливается все, и необходимость растить ребенка, и необходимость работать в одиночку, чтобы его кормить. В результате женщина оказывается в тяжелом и финансово, и моральном положении, и в тяжелом и неблагоприятном для своего развития положении оказывается самое главное еще и ребенок. Отчасти женщины в этом виноваты и сами, потому что они стали легкодоступные, они стали соглашаться на навязываемые ими условия отношений с мужчинами, условия нечестные, и они перестали себя ценить. Но никто, опять же, не объясняет девочкам, что так себя вести не надо. Никто не объясняет юношам, что так жить нельзя. Если же мужчина все-таки соглашается на то, чтобы иметь семью и заводить детей, причем очень часто при этом не соизволяя жениться, то он соглашается под давлением женщины, но только, опять же, на честных условиях. На том, что ты хотела ребенка, ладно, ты его рожай, тогда ты сама им и занимайся, и неси сама всю за него ответственность. То есть ты все равно работай, так же, как и я, зарабатывай и вноси в семейный бюджет столько же, сколько и я. А когда ты там будешь растить ребенка и заниматься домашним хозяйством, это твои проблемы. Когда хочешь, как хочешь, так и успевай. В результате мужчина работает на одной работе, а женщина на трех. И на обычной работе, и воспитывает, и растит ребенка, и занимается домашним хозяйством. И женщина живет в тяжелой каторжной жизни, совершенно невыносимой для нее нагрузкой. И опять же, в нечестных условиях. И видя такую ситуацию, не все женщины стали хотеть этой тяжелой каторжной жизни. Все больше женщин решили отказываться от детей, от того, чтобы вообще выходить замуж, или иметь только одного ребенка, потому что двоих уже тяжело, и в результате там, где было 2 человека, в следующем поколении остается 1, и так все меньше и меньше, и опять же грозит вымирание. В результате все стали несчастливы и одиноки, потому что беспорядочный секс без чувств никого не делает счастливым. И в погоне за каким-то сексуальным удовольствием человек столкнулся с тем, что удовольствие-то не сильно большое, а счастья-то нет. Потому что счастье не в этом. Счастье может быть только в отношениях с одним близким, родным человеком, основанных на любви и уважении. Усиленно пропагандируются лживые и лицемерные взгляды,
что секс якобы нужен для здоровья. Ха-ха. Совсем не так, но об этом в другой раз. И поэтому типа секс без обязательств, секс без любви, без создания семьи и детей – это нормально, давайте им заниматься. И озабоченный поддержанием своего телесного здоровья, человек стал трахаться со всеми подряд, но здоровье это ему, естественно, не принесло, а наоборот, увеличилось количество заболеваний, передающихся половым путем. Но при этом, думая о здоровье тела, человек упустил главное – здоровье души. А оно гораздо важнее. Тем более, что и здорового тела без здорового духа не бывает, потому что наше тело управляется нашим сознанием. Вместо того, чтобы расти вверх или хотя бы оставаться на том же уровне, которого человек достиг в ходе эволюции, человек скатился вниз на уровень обезьяны и животных. Правда, появились еще люди, которые стали утверждать, что типа человек вообще животное, и раз он произошел от обезьяны, значит он как обезьяна жить и должен. И это типа нормально. Но деградация моральная не приходит одна. Она сопровождается и деградацией интеллектуальной. Потому что обезьяна не создает ни компьютеров, ни космических ракет, они ей не нужны. Банан с ветки сорвала и ладно. Цивилизация была создана благодаря тому, что женщины вдохновляли мужчин на то, чтобы идти и расти дальше. От уровня обезьяны идти вверх. Поэтому можно сказать, что цивилизацию создала женщина, и без нее она бы не была создана. Потому что когда первобытный человек приходил к женщине, как современный молодой человек, и говорил ей «хочу секса», если современная глупая молодая, невоспитанная молодая девушка говорит «да, я согласна», и без всяких обязательств, то первобытная женщина была умнее. И она говорила: нет, просто так я тебе секса не дам. От него появляются дети, и, кстати говоря, я детей хочу. Поэтому иди-ка ты сначала и добудь мамонта, чтобы нас всех накормить. И наших будущих детей, и меня вместе с ними, пока я буду их растить. И мужчина шел и добывал мамонта. А потом женщина говорила: еще я хочу шкур, чтобы согреться, и вообще они красивые. И мужчина шел добывать шкуры. Потом он научился вместо пещеры строить нормальные дома, потому что женщина этого захотела, жить в более комфортных условиях. Он научился делать посуду, мебель, станки, ремесла. Потом он научился делать парусные корабли и ездить за моря, чтобы торговать и заработать больше. Научился делать фабрики и заводы, чтобы зарабатывать больше. И так дошло до компьютеров и космических ракет. Если первобытная женщина сказала: да, я согласна, бери секс просто так, без обязательств, и детей заводить не надо, я сделаю аборт, все как хочешь, дорогой. Мужчине не надо было бы не добывать мамонта, не делать ничего. И до компьютеров и космических ракет не дошло бы никогда. Но опять же, молодая женщина никогда не справилась бы с воспитанием мужчины одна, если бы ей в этом не помогало все племя, старшее поколение, их опыт, их авторитет, и вообще традиции и весь образ жизни всего племени, которые воспитывали молодого мужчину именно в этом духе. Надо идти добывать мамонта, надо заводить детей, надо их кормить, а не просто так трахаться и бросать своих детей. А сейчас никто воспитанием не занимается. Школа только учит, причем учит так плохо, что окончившие школу люди оканчивают ее в убеждении, что Дарвин говорил, что человек произошел от обезьяны, хотя на самом деле Дарвин ничего подобного не говорил. Государство этим не занимается. То, что несется из нашего телевидения и кино, это пропаганда секса, а не семьи и семейных ценностей. В результате именно в России семейные ценности не развиты по сравнению с другими цивилизованными белыми христианскими странами. Именно в России самый большой моральный упадок. И сейчас мужчины
которые хотят только трахаться на уровне секса без обязательств, не заводя ни семью, ни детей. Да, это тупые, деградировавшие не только морально, но и интеллектуально мужчины, которые ничего не хотят делать, только лежать на диване и трахаться. Если все мужчины станут такими, да, цивилизация закончится, компьютеры и космические ракеты станут не нужны. Их некому будет делать. Поэтому, чтобы не возвратиться снова к жизни в пещере и в прыганию по деревьям, необходимо срочно изменить свою жизнь. А также, чтобы не дойти до полного вымирания, необходимо срочно опомниться и изменить свою жизнь, и вернуться к тем традиционным нравственным ценностям, от которых мы ушли и которые мы утратили. Некоторым молодым людям кажется, что они устарели, что их можно отбросить, как нечто отжившее, и по ним теперь жить не надо. И на самом деле это не так. Традиции, традиционный образ жизни, традиционные нравственные ценности – это то, что человеческая цивилизация выработала веками. Это опыт многих веков и многих поколений. И этот опыт правильный. Отказываться от него не надо. Именно на основе опыта столетий жизни человечество выработало правильные формы жизни и увидело, как нужно жить, чтобы жить лучше. И именно благодаря этим традиционным принципам жизни возникла человеческая цивилизация, и она смогла столько веков и тысяч лет расти, жить, развиваться и дойти до компьютеров и космических ракет. От них не надо отказываться, потому что мы видим, что попытка отказаться от традиционных нравственных ценностей ни к чему хорошему не привела. Она привела только к моральному упадку и превращению мира в большой бордель, где в результате все только одинокие и несчастливы. Более того, она привела к угрозе потери цивилизации и вообще вымирания человечества. Вы можете сказать, вы призываете идти назад, в прошлое. Нет, это не так. Я не призываю вернуться к прошлому так, как я его понимаю. Потому что сейчас мы вовсе не идем вперед. Это только кажется, что человечество обязательно идет вперед вместе со временем, потому что время идет вперед. Это вовсе не обязательно так. Человечество не всегда идет вперед вместе со временем. Бывает так, что время-то идет вперед, а мы вперед не идем. Мы свернули с прямой дороги куда-то вбок, в совершенно неверную дорогу, куда мы идем не вперед, а мы катимся, идем куда-то вниз в болото и вообще катимся в пропасть. И можем в нее упасть. Поэтому, чтобы этого не произошло, нужно вовремя повернуть и вернуться на ту правильную дорогу, с которой мы ушли. И уже по ней идти вперед, но в верном направлении. Вы можете сказать, ну это все красивые слова, но какие-то общие, про традиционные нравственные ценности. А что конкретно вы предлагаете, каким именно, собственно говоря, нравственным ценностям вы предлагаете вернуться? Хорошо, я скажу более конкретно. Цель отношений мужчин и женщин – это любовь, а не секс. Объединять мужчину и женщину должна любовь. Сексуальных отношений без любви быть не должно. Причина отношений – это любовь, а не удовлетворение сексуальной потребности. Секс – это только дополнение к отношениям, но это не цель и не причина. Любовь – это когда тебе нужен сам этот человек сам по себе, его присутствие в твоей жизни. И человек не является инструментом для сексуального удовлетворения. Поэтому любящие люди хотят соединить свои жизни, а не только половой орган. Поэтому любящие люди живут вместе, и они заключают брак и женятся. Любовь ведет людей к браку. Он прямо вытекает, естественно, вытекает из любви. И у любящих людей не возникает вопроса, почему надо жениться.
И в браке, естественно, заводят детей, потому что род продолжать надо, и потому что дети — это тоже новые чувства, чувства любви. И человек должен испытать все положительные чувства, которые есть в мире. А это любовь мужчины и женщины и любовь детей и родителей. Сексуальные отношения в законном браке, с законным мужем, с законной женой. Никаких гражданских браков. Это фикция, это миф, это не брак. Сексуальные отношения после брака. Сексуальные отношения до брака невыгодны женщине и ставят ее в тяжелое и рискованное положение. Женщина не обязана быть в тяжелом для себя положении, а вне брака мужчина женщину сексуально получать не должен. С какой стати? До брака мужчина и женщина долго встречаются, узнают друг друга получше, чтобы создать крепкий брак. Физическая близость возникает только после духовной. До брака мужчина ухаживает за женщиной, дарит ей цветы и подарки. Они вместе посещают культурные мероприятия. У них дружба. После брака мужчина обеспечивает семью и дает женщине возможность жить нормальной жизнью, самой растить своего ребенка и вести домашнее хозяйство, а не быть ломовой лошадью и не иметь каторжную жизнь, работая на 3 работах. Работа, дети, дом. Мужчина не имеет права предлагать женщине гражданский брак. Уж тем более мужчина не имеет права предлагать женщине: а давай мы просто так потрахаемся. Это вообще что? И уж тем более мужчина не имеет права предлагать женщине секс быстро. Я уже не говорю о сексе с первого дня знакомства. Так было раньше, и это было правильно. Именно такие отношения, при таких отношениях люди жили счастливо. Отказ от этого привел к превращению мира в бардак, бордель и развал, и к угрозе вымирания и гибели цивилизации. Некоторые женщины могут сказать: да, это все прекрасно, но это же фантастика. Вот видите, до чего мы дошли, что нормальные человеческие отношения стали казаться нам фантастикой. Это было всего пару поколений назад, поэтому нет никаких причин не думать, что все это нельзя вернуть. Вас, наверное, интересует, почему я все это говорю, стоя у негорящего потухшего камина. Камин – это символ домашнего очага. Домашний очаг – символ семьи. Этот потухший камин символизирует разрушенную семью в нашем современном обществе. Семья умерла, как потух этот камин. Одни мои знакомые, из тех, кто считает, что человек произошел от обезьяны, и поэтому и жить он должен как обезьяна, и что разницы между человеком и животным нет, и что никто никому ничего не должен, считают, что у меня взгляды тургеневской девушки. А вы знаете, вот я лично завидую тургеневским девушкам. Мне кажется, у них была жизнь намного лучше, чем у современных женщин. За ними ухаживали, им дарили цветы, им писали стихи, посвящали романсы. Их называли гением чистой красоты, а не тёлками. Им объяснялись в любви, они говорили: «Я тебя хочу». Им предлагали руку и сердце, а не потрахаться в машине. А когда они выходили замуж, их, кстати, не заставляли работать. И мне кажется, многие женщины не отказались бы быть на их месте и поменять жизнь современной женщины на жизнь тургеневской девушки. И мне кажется, давно пора ввести новую моду. Моду на тургеневских девушек. Может быть, это именно то, чего нам сейчас и не хватает. И именно то, что изменит нашу жизнь к лучшему.